Всем доброе утро. Вот видите, у нас началась зима. Столько снега. Вообще. Вот. А давайте со мной прогуляемся. Это вот за ночь, представляете, столько снега вчера не было. Вот столько снега выпало. Что-то рано в этом году зима началась. Уже снеговиков успели построить. Снеговики. Вот такая зимушка. Только ноябрь. Представляете, 6, сегодня какой 6 ноября. И уже такая, все в снегу, все в снегу. Ну так интересно вообще, конечно. Никогда такого не было. Обычно ноябрь без снега. Ну, где-то к концу ноября только снег выпадает. А это прям в начале. Вот такое зимнее утро. У кого-то сегодня нет уроков, да? Или может они во второй учатся смену. Видите, детки играют. Ой, какая красота, да? Какой-то интересный снеговик. Не знаю, вот этот снег растает, не растает. У него слишком много, чтобы растаять. Сейчас утро, половина 10 утра. Видите, пасмурно. Вот здесь должна быть музыка, да? Какая-нибудь хорошая такая, только без, как говорится, без нарушения авторских прав. Брать нужно из библиотеки Ютуба. Ну там такая музыка, конечно, никакого выбора нету. Так что ладно, без музыки уж, да?
Давайте немножко постою, что ли. У кого тоже зима, пишите. Наверное, у всех зима настала. Только на юге сейчас нет снега, да? Вот тоже идут любители походить навстречу. Молодцы какие, да, тетеньки. Дяденьки и тетеньки. Скандинавской ходьбой тоже занимаются. Молодцы. Напишите, вы тоже ходите, нет? Занимаетесь скандинавской ходьбой? Хоть бы дождя не было, потом вот это все превратится в лед. Так-то, если подумать. Вон там трактор уже убирает. Ой, как красиво. Смотрите, какая красота. Все-таки зимой тоже хорошо, да? Наверное. Без мороза только.